вот это вторая часть. Про огонь. Я не виновата, что она... Аккуратно. Она будет зажигаться. Да, правда. Только полозы аккуратно, умоляем. Умоляем Бога. Че ты разучился, Аня? Давай, аккуратненько. Наконец-то. Ура! Рома! Давай, смотрим. Снимаем на видео. Рома. Давайте. Подписчики, если мы это выквали, значит будет идти интересно. Давай полозам. Не надо. Пусть Не подгорит. надо, не надо. А давай пыль. Сейчас я из нее мусор достану. Вот. Во! Дело пошло. Как по маслу. Гори. Подержи. Гори. Гори ясно, чтобы не Аккуратно, не погасла. выключи. Гори ясно. Да почему ты рассказывать? А прикинь? Да не, я тут побуду. Я последний раз, честное слово. Не надо. Блин, Да я не виноват. блин, все. Мне не хочется домой. Тихо. Давай, положи туда. Не надо так. Ну ладно, пусть. Не, лучше ее убрать. Все. Да, пусть вот так. Да не надо ее убрать. Она так не разгорится. Все. Пока, все. Нет, Рома, пока. Рома, я с тобой. У меня спички, может быть, я у Ромы. Постой, не надо, не уходи. Ага. Ром, я домой. Домой? Ага. Вау, красота. Красота, да, подписчики? Красота, да, подписчики? Правда, камера плохая. Сейчас, подписчики.